Проект «Мечта. Ветер перемен» помогает изменить жизнь Ольги Толстиковой. Она одна из многочисленных мам-одиночек, которые все свои силы тратят на ребенка, не обращая внимания на себя. Партнеры проекта уже провели большую работу и многому научили Ольгу, а также помогли выбрать наряд. Он придает тебе элегантность, красоту. Вот какая-то модистка такая модная стала у нас все сразу, да? Сегодня начнется этап завершения образа. До окончания проекта остается совсем немного времени. Ощущения вообще восхитительные. Спасибо большое. Руки стали такие мягкие, нежные, красивые. Мне нравится очень. Смотрим. Несмотря на то, что Ольга у нас постоянно ходит в берцах, ноги достаточно в хорошем состоянии, нет ни натоптышей, ни мозолей. Поэтому сильной обработки у нас стопа не требует. Сделаем обработку пальцев. Ногти у нас тут тоже в достаточно хорошем состоянии. В принципе, можно приступать. Выстригать надо обязательно, углы закруглять. Мы закончили педикюр. Наносим крем. Завершающая процедура. Педикюр нужно делать, если нет проблем, раз в месяц. Сегодня, я думаю, что мы покажем вам, как нужно выглядеть будет в праздничные дни. Анастасия вам сегодня сделает макияж, он будет вечерний. Проходите уже. Да, запеленали. Сегодня меня Ольга сделала вам укладку праздничную. Тревоги нет, такой уже спокойный. Уже да. Для начала мы начинаем макияж с вами с очищения. Это обязательно для того, чтобы поры не забивали, чтобы макияж выглядел свежим, чистеньким. Сейчас мы с вами немного приподнимем челку. Очищение и любое нанесение на лицо происходит по массажным линиям. Это не создает морщинок, ложится все очень ровно, нет никаких там пятнышек, неровностей каких-то. Я буду использовать базу, я буду использовать два вида базы. Это будет прослоечка у нас, чтобы макияж не забивался. Использовать буду плоскую кисть для тона. Наносить мы будем тонким слоем. Почему именно тонкий слой наношу? Потому что если нанести толстый слой базы, это выровняет тон, но тогда тональный крем будет скатываться. Ну, чтобы тон не заканчивался у нас с вами, чтобы это не было как маска. Я обязательно завожу ножки. Основа получается для кожи, а тон для цвета. Да. Ну, для цвета, для тона, для ровности все-таки будет потом коррекция в дальнейшем. Если вы сделаете один тон, да, то есть тональный крем
лицо все равно будет выглядеть не очень, оно будет плоское, потому что вся светотень естественная, которая у нас имеется, она уйдет. Так как личико очень хорошее, кожа хорошая, нет нигде никаких ни прыщичков, ничего, мы будем использовать прямо тонкий-тонкий слой накладывать, прямо сильно будем его растягивать, чтобы он прям тоненький-тоненький был. Когда наносите тон, не наносите его вот под глазом. То есть, там наносить не нужно, там прорабатывается либо пудрой, либо каким-то пудра-мусс, там что-то вот такое вот более легкое, для чего, чтобы там, если вдруг какие-то морщинки или что-то в этом роде, чтобы их не подчеркнуть, потому что тон, если это плотный тон, он будет забивать морщинку, только подчеркнуть это дело. Ну вот, можете посмотреть. Красивые вещи больших размеров – такая редкость. В витринах лишь миниатюрные платьица, а в душе полное разочарование. Как знакомо мне это неприятное чувство. Милые дамы, кто сможет понять вас лучше, чем обладательница таких же пышных форм? Именно для вас я подбирала каждую вещь из новой коллекции. Не прекращайте стремиться к совершенству. Ваша одежда должна быть элегантной, красивой и модной. Именно такая одежда уже ждет вас в салоне «Мода Мия». Приходите, доверьтесь, я жду вас. У каждого характера и страсти изящные и тонкие черты. Бывает сила дерзости и власти, но нет волшебней силы красоты. Чтобы всегда быть на высоте, вызывая восхищение окружающих, достаточно просто открыть дверь в студию красоты Виктория и погрузиться в атмосферу неги и неспешного наслаждения. Ждем вас по адресу улица Эйдемана, 7. Студия красоты Виктория. Индивидуальный стиль мужчин и утонченность женщины. Студия красоты Виктория. Весь комплекс любви к себе. Уже завтра Ольга Толстикова предстанет перед нами в законченном образе. Сумели ли выполнить партнеры проекта поставленные перед собой задачи? Не пропустите финальный выход участницы проекта в пятницу сразу после программы «Здесь и сейчас».